Всем привет! Принесли вот конные сапоги. Сломалась молния. Попросили сделать. Сейчас покажу два способа, как выпарить молнию. На этом сапоге целая молния. И здесь попросили подшить внутреннюю проклад. Оторвалась. Но это не проблема. Так, как выпарить нашу старую молнию? Есть два способа. Есть один способ, как я его называю, чисто выпарить. Есть второй способ грязно выпарить. Сейчас покажу. Первый способ. Берем здесь нитку немножко надрезаем, потом берем наше шило и начинаем нашу нитку вот таким вот способом вытягивать. Процесс этот не быстрый, но чистый. Я делаю по-другому. Я вырезаю. Вот видите, уже начинает нитка выходить. Я делаю как проще. А проще нашу молнию просто вырезать. Здесь бегунок пытались поменять, ставили его сверху, но сверху бегунки не вставляются. Сколько я уже говорил, что бегунок нужно ставить снизу. Ну вот, молнию выпорол. Теперь нужно избавиться от старых ниток. Вот самый простой вот такой вот способ. Ну вот, зачистил
от ниточек. Сейчас с этой стороны посмотрим. Может где-то что-то осталось. Нет, все чистенько у нас тут. Ну, следующий этап у нас будем вклеивать сюда молнию. Ну все, замок вклеил. Теперь осталось прошить на машинке Версаль. Как прошью, покажу, что получилось в итоге. Сапоги уже подизношенные. Осталось им жить недолго. Здесь набойку уже пора менять. Здесь вот лопнуло уже. Ну, еще пару сезончиков и сапоги придется менять. Ну, как прошью, покажу в конце, что получилось. Все, доделал сапоги, прошил. Вот. Застегается все. Один сапог, второй. Вот такие вот принесли мне конные сапожки для верховой езды, чтобы я поменял замочек. Я не только плету, я еще занимаюсь ремонтом обуви. Вот такие вот сапоги. Кому было интересно, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо.